Всем привет! И сегодня я покажу коллекцию моих ластиков. Первые мои ластики вот такие вот ластики от, от фирмы Милан. Следующие мои ластики от фирмы Акцент. Следующий мой ластик это ластик пахучка. Он действительно пахнет с каждой стороны по-разному. Выглядит он в серединке вот так вот. Кубик просто. Следующий мой ластик это ластик от фирмы Милан. Это вот такой вот ластик от фирмы Акцент. С кодом как идут все э, ластики от фирмы Акцент. Следующий мой ластик это вот такое вот сердечко, как бы в середине с радугой. Следующий мой ластик это клубничка. Она разбирается и также обратно собирается. Следующий эластик это вот такой вот ластик, пятнистый такой. Следующий эластик от фирмы Прогресса Прогресс от фирмы. Написано, что он натуральный. Я не знаю, или он натуральный, или нет. Следующий мой ластик это вот такой вот пластик лов. Следующий эластик, ластик бабочка. Следующий эластик, ластик конфетка. Следующий эластик, это вот такой вот ластик Little Spence. Следующий мой от фирмы Акцент. Трехцветный. Желто-бело-розовый. Тоже имеет штрих -код. Следующий мой от фирмы Умка. Следующий мой желтый карандаш. Последний мой ластик вот такой вот ластик от фирмы Центрум. Если тебе понравилось видео, ставь лайк и подписывайся на мой канал. Если ты хочешь продолжения, обязательно подпишись и напиши в комментариях. Пока!